Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Аурсты. Как здесь классно Привыкла, да? Я привыкла. Здесь как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему. Пам'ятаєте цей прекрасний мем, який розлетівся мережею влітку 22-го після вибухів на авіабазі окупантів у Новофедорівці. Масштабні прильоти тоді змусили багатьох туристів тікати з цього пляжу і загалом з Кримського півострова. Цього року ситуація повторюється. Навіть новий мем з'явився за що погибають люди. Приїхавши, получить удовольство життя відкупатися. Мені не пока в голові, то не укладувасі. Ну що получили удовольствия? Це ж якими тупими потрібно бути, щоб їхати за емоціями, задоволенням на чужу територію, та ще й туди, де йде війна. Бо за всі роки окупації Криму Росія перетворила півострів не на туристичний центр, а на військову базу. Тож це законна воєнна ціль для України, та й взагалі це наша територія. то, что происходит в Крыму, не категория интересна, меня это бесит. Я вообще не понимаю, почему мы на всякий случай сразу не зачистили все центры принятия решений. Саш, как человек, который плотно на фронте последние месяцы и находится в контакте с военными, расскажи, пожалуйста, наши все это осознают, наши готовы Подобного роду розвідя сабиті про Крим, канічна особа тривожна. Насправді тривожно не лише Соловйову та Скабєєві. Росіяни після потужних вибухів бояться їхати у Крим. Путівки роздають майже за безцінь, а в готелях скасовують бронь і пляжі там напівпорожні. Зате з вогневими точками. Может быть, мы по-другому начнем воспринимать то, что происходит вокруг нас. Никогда больше не прозеваем удар. А что у нас не было причин? У нас не было событий, когда мы зевнули удар. Да он только за последнее время, сколько раз? Мы все время думаем, что... Да мы уже все сейчас. Все. Есть у нас у русских такое. У нас все на мази. В тот момент, когда мы начинаем хвастаться и вести себя самоуверенно, мы получаем очень всегда сильные удары. А что случилось? В Крыму же так спокойно. Ні, росіяни цілком серйозно готуються до висадки українського десанту і загалом найгіршого сценарію подій на фронті. Вони зводять дедалі більше нових вогневих точок вздовж берегової лінії та модернізують вже наявні, ну щоб не призівати удар. Збільшення фортифікаційних споруд та укріплень помітили зокрема, в Євпаторії. Натомість російські пропагандисти продовжують розповідати, що все нормально, і закликають росіян і далі їздити до Криму. Мабуть, что было, с кого защитный щит Красные линии враг давно перешел, лезет дальше вглубь России. Очень много народа планирует отдых в Крыму. Путевки и билеты сдавать? Ну, я не знаю, что делать с путевками, с билетами. Это как бы вам сказать, это дело каждого отдельно взятого человека. Мне почему-то кажется, ну, я просто владею информацией, я не кажется, а знаю, что количество, кажется, отдыхающих там не уменьшилось в нашем Крыму. Следовательно, делаю вывод, что нам чем жестче, тем, в общем, лучше. Ну, надо, вероятно, слушать и прислушиваться тем, кто в Крым поедет отдыхать, к тревогам, ко всяким объявлениям, на рассылкам и постараться обезопасить свои жизни и жизни близких. А так, так это же уже практически в феврале будет третий год, поэтому ну какие новости. То есть каждому надо делать вывод самому. Як ви вже знаєте, в нещодавній атаці на Севастополі Росіяни одразу звинуватили США. начебто, вони дають українцям ракети, вони обирають цілі, вони допомагають наводити удари. Це Американський теракт ми можемо це так назвати? Це ж все було зроблено американськими атакамцями. Слушайте, ну, мы давно, я вообще последние дни с неким удовлетворением наблюдая нашу дипломатическую и официальную реакцию, потому что мы наконец-то называем вещи, собственно говоря, э, своими именами, потому что не только оружие, которое используется, собственно говоря, в э, для реализации террористических актов, но и э, все разведывательные мероприятия, и, соответственно, принятие решения о нанесении тех или иных ударов э, принимаются американцами. Вот официальный представитель Европейского Союза Петерстана договорился до того, что назвал недостоверными сообщения о применении ракет стран НАТО по Севастополю. Вы понимаете, здесь два варианта. Это уже некая степень непрофессионализма, которая перешла все возможные рамки и превратилась в какое-то уже безумие, либо это циничная политика, которая в нашем языке формулируется как «наплюй в глаза все божья роса». В свою очередь официальный представитель Госдепартамента США Мэтью Миллер охарактеризовал заявление МИД России, которое было сделано с описанием, детальным описанием того, что произошло, и в том числе с характери характеристикой действий США как безответственность. Так вот, он охарактеризовал заявление МИД как, прямая цитата, «нелепое, гиперболическое, І не подтвержденне фактами присядлі стран НАТО до последнього будво хараквигаражують преступний київський режим, закривати глаза на його зверство в отношении російських людей. Чому? Потому що київський режим виконує їх приказ. Звісно, що подібні звинувачення та погрози це спроба Москви змусити Сполучені Штати Америки припинити давати Україні зброю та іншу допомогу. Але у США надії та слова Кремля вже давно не ведуться. Ви ж бачите, як Захарову обурила заява Метью Міллера. Тож тепер шантажем. Залякуванием, вырешив занятость министр обороны РФ Белоусов. Министр обороны Андрей Белоусов поручил Генеральному штабу оперативно пресечь провокационные действия беспилотной авиации США и союзников в небе над Черным морем. В момент удара американской ракетой атакам, напомню, недалеко от Крыма висел как раз американский БПЛА Глобал Хоу. Сомнений в том, что именно Американский дрон вел разведку и отдавал цели указания ВСУ. Больше нет. Первый сигнал. Даже, наверное, два сигнала. Американцам уже отправили. В сирийской батарее ПВО в районе Дейр-и-Зора был сбит американский БПЛА МКЮ Грей Игл. А на этих кадрах рандеву российских истребителей Су-35 и американских беспилотников МК-9 Риппер в небе над Сирией. Пока! Американские беспилотники, наши летчики только берут на прицел следующий шаг, начнут их сбивать. И то, что это случится, достаточно очевидно. До речі, у понеділок, 24 червня, російський новинний сайт Правда опублікував статтю, в якій стверджується, що російські повітряно-космічні сили, можливо, збили американський безпілотник над Чорним морем. Стаття швидко набула популярності в соціальних мережах серед так званих російських зетблогерів. Однак, згодом, файтер-бомбер, який, до речі, був одним із джерел первинної історії про збиття американського дрона, прояснив ситуацію в наступному дописі. Він заявив, що безпілотник насправді. не сбивали, поскольку это был бы, цитую, «акт агрессии». Як цікаво, выходит, Белоусов не боится прямо нападати на США? Белоусов дает э, приказ, по сути дела, на обезвреживание, насколько я его понял. Напомню такую параллельную ситуацию. Мы ее как -то... коротко, буквально позавчера появилось сообщение о том, что первый БПЛА американский уже был сбит. Над нейтральными водами на нейтральными... в Черном море. Да. Но минобороны информацию не подтверждала, не опровергала, концов... как бы так прошло в тишине, оно и нормально. Да, да, нам и не... да, мы не должны ничего подтверждать. И сразу после справедливости ради Остин пообщался с Белоусом. С Белоусом. Впервые с это, это, это типа казус Белли, да, что не надо так делать и прочее. Э, нужно на этот казус абсолютно плевать правильно совершенно белоусов отдает соответствующие команды сбивать их даже если они находятся в нейтральной зоне потому что они выступают выступают наводчиками и так далее и никакой то эти мировой войне это не поведет не будут они ничего делать вынуждены будут кушать это все и говорить о красных линиях которые русские перешли но вот мы ничего мы потерпим потому что кроме как терпеть, им ничего другого не остается. А это он про Россию сказал? Бо зазвичай самая Федерация малюет какие-то червоні линии и выступает у роли терпил или лягушек, которые варят. Это не я так сказала. Мы же понимаем, что терпила существует только для того, чтобы его ограбить. Это единое правило. Так зачем же мы выступаем в роли терпил, у которых можно безнаказанно отнять кошелек. И этот терпила утрется. Здесь разговор про лягушку. Мы, к сожалению, по их мнению, в данном контексте в роли лягушки, которую бросили в кастрюлю с водой, потихоньку подогревают воду. Лягушка варится, не замечаясь. Россияне, не стримайте себе, сбивайте американские беспилотники. Бо ответ на знищенный дрон администрации Белого дома может позволить Украине уничтожить полностью вас. Что они делают? Они пытаются вычислить наше ПВО, чтобы потом уничтожить эти самые ПВО. И тем самым расчистить себе пространство для маневра, когда наконец-то им поставят F-16. И F-16 им поставят скоро. Я говорила с самого начала, что это обязательно будет. Сейчас уже очевидно, что это будет вот-вот. И, может быть, там даже не будет их пилотов, потому что, по некоторым сведениям, их пилотов оказалось обучить невозможно, по крайней мере, с такой срока, а может быть, вообще. Пилоты там будут в значительном количестве из тех самых стран, которыми, с которыми мы воюем и которые воюют с нами, руками Украины. А самое главное, что взлетать эти будут самолеты с их аэродромов. Уже сейчас называются аэродромы, от Польши до Молдовы, на секундочку. Откуда должны будут взлетать эти самолеты, чтобы бомбить наши с вами очередные пляжи? Ну и что мы будем в такой ситуации делать? Ну, что мы будем делать? Что-то мне подсказывает, что мы будем бомбить аэродромы, что у нас не остается другого выхода. И Трамп придет, ничего не решит. Да кто бы угодно, какая фотокарточка не будет повешена на эти кабинеты, ничего не изменится. Ой, як заговорили раніше ж так кричали, що ось Трамп прийде. А тепер ні Трамп їм не такий, ні Байден. Ось послухайте, як вони коментували дебати кандидатів у президенти Шануаміріки. Саме рітінгової недели, месяца, місяця и года стала американское реаліті шоу из жизни пенсионеров. Дебати Байдена і Дональда Трампа. Прямий ефір, якого виждав весь світ, получился, вежливо выражаясь, провальным для джо. Уже через 12 минут стало понятно, что Трамп победил, старина Байден поднялся на сцену, не споткнулся и не упал, в этом смысле он большой молодец. Но рассуждая про медицину, оговорился, остановился и замер на 20 секунд, словно вспоминая, кто он и где. Трамп Байдена назвал худшим президентом Америки, сам Байден давил на мораль, заявил, что Дональд Трамп – извращенец, занимался сексом с порнозвездой, когда Милания была беременна его первым ребенком. Трамп Обвинение отверг. До американських виборів прикута пильна увага України, адже від переможця залежить подальша військова та фінансова підтримка. Якщо переможе Байден, вона збережеться. Але у разі перемоги республіканця таких гарантій поки немає. Але чинний президент під час дебатів мав настільки невпевнений та нездоровий вигляд, що у можливості його перемоги почали сумніватися навіть найвідданіші прихильники. А пропагандисти почали боятися, що тепер від демократів може з'явитися інший кандидат. That. Самое опасное, что может быть, если все-таки демократы примут решение поменять своего кандидата, даже если говорить о том, что у них нет ну, слаб, сильного такого, в любом случае накачают, и слабого кандидата могут накачать, и подарят надежду демократам, а самое главное, это перевернет в значительной степени, а и обескуражит Трампа, потому что он готовится к одному а тут ему придется абсолютно всю стратегию менять, обвинения, новые плюсы искать, минусы и так далее. Это не так просто сделать. Но э, бог с ними, со всеми, правильно, э, Путин спит и не смотрит, давайте к нашим баранам. Байден обделался на этих дебатах, скорее всего, в прямом смысле, мы просто этого не видели. Вот когда он завис... Вот Это вполне реально от того, что они там говорят. А... Смотрите. Вот это как раз а, напрягся, все нормально. Все получилось. Че? Все. Карен Жан-Пьер скажет, что это российская пропаганда. Франкут, Монтаж, был... как они говорили про предыдущие Есть. эпизоды. Но это кадры прямой трансляции. Он реально завис несколько раз и всякий раз на 20 секунд. Да, потом вышел. И не моргал. Говорят, что это симптом Паркинсона. Я не врач, но так говорят. А потом вышел, а Трампу позвонил Владимир сказал, молодец, все, продержался, все, сделал как надо. Наверное, так они будут трактовать это. Дебат, потому втаж по дорогом, камині за кого не болели, нам ні не на апутін ваше всьо проспав. Насправді на цих дебатах цілю номер один для Байдена було б показати себе молодим та енергійним попри цифру в паспорті, розвіявши таким чином страхи як власної партії, так і загалом американських виборців щодо здатності керувати найпотужнішою державою світу у літньому віці. Однак зробити це Байдену не вдалося. Натомість Трамп, який усього на три роки молодший за Байдена на тлі чинного американського лідера, зміг, попри численні перебільшення та відверті фейки, показати себе впевненим кандидатом. Але росіянам і він вже не подобається, бо під час дебатів Трамп назвав умови Путіна неприйнятними. Багато розчитувають на те, що от зараз йде Байден, прийде Трамп. Ну а кто сказал, что при Трампе будет лучше? Мы так долго, э, демократы, говорили о том, что Трамп агент России, что мы иногда, мне кажется, сами в это поверили. Разве так можно? Посмотрите при Трампе. При Трампе подняли, подняли бюджет НАТО, опять вернули к тем цифрам, которые были до Обамы. Он заставил всех поднять цифры. При Трампе Трамп снял эмбарго с поставок оружия на Украину. Он первый поставил джавелин. При Трампе в Сирии э, обстреляли, э, нанесли удары после того, как обвинили Башара Асада в том, что э, было применено химическое оружие. При Трампе расстреляли наш отряд, еще тогда малоизвестного ЧВК. И там погибли в том числе мои друзья. Трамп сейчас придет, он будет сильнее. Трамп... Э... Чем, например, вот мне так представляется, да, чем он лучше, чем Байден, вот эту вот песку которая у них там есть сейчас везде, во всех там демократических штатах, он все-таки ее не поддерживает. Ну, как мы, как бы, во всяком случае, как так трактуют, это... Поразительно. Они даже дома этих престарелых да, открывают для этих уже извращенцев. Что там они там им дополнительные огурцы, что ли, подают, не знаю. Непонятно вообще. Почему огурцы? Ні, не, не лучше не уточні да я могу развіяти цю тему, але думаю, що цього делать не стоїть, так як у нас як вартії даже діти можуть. Називаються у кого що болить, той про те й говорить. Цьому гомофобу журавльову вже і огірки не допоможуть. Що ж стосується виборів у США, то тут висновки робити ще зарано. Засідання демократичної партії, де будуть офіційно затверджувати кандидата на участь у президентських виборах, відбудеться 19 серпня. А другий етап дебатів вже у. У вересні до того часу ситуація зі ставленням до Байдена цілком може змінитися у будь-якому напрямку. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. З вами була Анастасія Нріціна. Побачимось.